Мои хорошие, гости моего канала, подписчики, приветствую вас на своем канале Феникс Подсказка Вселенной. Девчонки, у нас такая тема. Стучит, гремит, на пороге стоит. Вот ни разу не делала и решила прям попробовать. Не знаю, насколько зайдет, девчоночки, но посмотрим. Поэтому здесь не нужно загадывать ни мужчину, ничего, а просто расслабьтесь, сконцентрируйтесь на себе, любимой, и будем смотреть. Как всегда, у нас одна позиция. Так что, девчоночки, поехали. Взяла наидобрейшие две колоды, поэтому, девочки, надеюсь, информация для нас будет приятная. Сейчас посмотрим, что с этого получится. Стучит, гремит, на пороге стоит. Девочки, огромная вам благодарность за поддержку моей дочки. Вообще, прямо подписки у нее прям взлетели. Она очень счастлива. Поэтому, девчоночки, благодарю. Кому интересно, заходите. Ссылочка в описании будет обязательно. Она у меня такая личность духовная, очень даже. Поэтому, кому интересно, там впоследствии будут и медитации, и все остальное тоже будет. Так, ну, поехали. Ну, я все-таки без предиагностики не могу. Поэтому все равно первая карта будет предиагностика вас, конкретно вас, чтобы вы могли понять, это вообще про вас или нет. Что на данный момент у вас происходит. Вот это будет первая карта предиагностика. Стучит, гремит, дверь открывает, на пороге стоит. Судьбу решает. Ну и давайте все-таки еще одну, чем сердце успокоит, да? Вот так вот. Опа, чем сердце успокоит. И вот у нас сейчас будет такая интересная история, девчоночки. Так. Ну что, давайте так по одной карте, потом буду докладывать, да, мои хорошие? Итак, предиагностика. Ну, смотрите, король Пентаклей сразу, кстати, перевернулся. Ну, возможно, многие из вас вышли сейчас из отношений с таким стабильным мужчиной. Сейчас, конечно, доложу, посмотрю. Что тут у нас король Пентаклей? Да, девочки, тут была измена какая-то, хитрость, манипуляция, предательство, все сюда, от этого короля Пентаклей. Король Пентаклей перевернутый. Вот у многих из вас при диагностике был момент предательства мужчины. Вот вы или в недавнем прошлом это было, вы это пережили, или вот прямо сейчас, на данный момент переживаете вот это предательство. Это был именно действительно по двойке кубков, хочу сказать, это был действительно мужчина, которого вы любили. Мужчина, которым вы жили, или у вас с этим человеком были серьезные отношения. Но тут, извините, семерка мечей, тут не дать, не взять, тут по-другому не почитаешь. Вы от этого человека, к сожалению, получили удар. Удар для вас был тяжелый. Да, карта сила переворачивается. Вы настолько, вас это просто выбило из колеи, полностью выбило из колеи. Эта вся история вас, ну, я бы хотела сказать, вы с этой историей очень тяжело выходили. Очень тяжело выходили. Вот прям тяжело. Вот такая у нас тут предиагностика. Тут девочки, которые на самом деле вышли из тяжелых отношений. Девочки, которые вышли с предательства,
Это мог быть как ваш муж, девочки, это мог быть ваш парень, с которым у вас были, ну, длительные отношения. Тут не говорится о отношениях, там, двухдневках, трехдневках, нет. Здесь действительно были длительные отношения, здесь была любовь, здесь было понимание, здесь строили планы, шли вперед, вот такая здесь ситуация. Но, девчоночки, к сожалению, жизнь так сложилась, что этот человек вас предал, хитро, подло, я хочу сказать, по этой карте, я бы сказала, он к этому шел, он обдумывал все, не торопясь, и вот так вот, в принципе, все и произошло. Да, возможно, сейчас на данный момент мужчина и пытается возвратиться к вам. Возможно, сейчас на данный момент он и ищет какие-то пути, подходы к вам, дорожечку к вам хочется ему открыть. Но, тем не менее, ну, все-таки хитрость это была. Хотя, в принципе, по этой карте могу сказать, что сейчас этот мужчина, да, возможно, там к вам и позванивает, или там пишет что-то там, ну, скучаю, что-нибудь, как-то проявляется в вашу сторону, как-то проявляется. Ну, это у нас, девчоночки, предиагностика. Если вам предиагностика подходит, что была у вас в жизни такая история, значит, смотрите дальше. Но вы, кстати, от этого человека сейчас закрываетесь. У вас нет желания сейчас этого человека близко к себе подпускать, я бы так сказала. Ну, или мужчина на данный момент тоже от вас как бы подзакрылся, и вы от него, он от вас закрылся, и так вот бедненькие коленочки трясутся, чё ж натворил-то, бедный? И вот так он сейчас переживает немножко. Такая у нас была предиагностика, мои хорошие. Сейчас я уберу для полного. Если предиагностика подходит, мои хорошие, значит смотрим расклад до конца. Так, теперь давайте посмотрим. Стучит, что скоро войдет в вашу жизнь. Давайте посмотрим. Стучит, что скоро войдет в вашу жизнь. Ух тышка, да вы, мои хорошие, на выборе скоро стоять будете. Будете сомневаться, что же вам делать на самом деле. Сейчас посмотрим, с чем этот выбор будет для вас, ну, связан. С чем этот выбор связан? Видите, двойка мечей. Будете, девчоночки, сомневаться, куда вам податься, что делать. Да, а ну-ка, с чем выбор этот связан? Угу. О, угу. Угу. Ну, смотрите, девчоночки. Ну, карта сила тут. Тут такие карты интересные. Сейчас, секундочку. Ну, я хочу сказать, что у некоторых из вас тут прям станет выбор в рабочей сфере. Вот честно, у вас, возможно, какое-то поступит предложение тут, девчоночки мои, и вот вы будете действительно колебаться. Уйти ли со старой работы и пойти в новую, или может остаться. Кстати говоря, многие из вас попробуют две работы совместить. То есть для кого это актуально, многие из вас для начала попробуют две работы совместить. Потому что двойка мечей это всегда говорит о выборе. И таком, знаете, ну, такая ситуация щепетильная, что действительно, как бы так не промазать, как бы так не проиграть, если вы уйдете там, если вы останетесь. И вот многие из вас совсем в ближайшее время, да, здесь точно поступит какое-то предложение, или, может быть, допустим, вы можете чем-то еще дополнительным заняться, кроме работы, и как бы вам будет, ну, я бы сказала, сложновато удержаться на двух работах, но вы будете пока держаться на двух работах. Потому что еще старую вам будет страшно отпустить, и чисто сразу в новое уйти вам тоже будет страшно. И вот вы какое-то время будете вот так вот стараться усидеть на двух стульях, так сказать, будете пытаться, ну, удержать вот это равновесие, и будете первое время, ну, как бы стараться, ну, на двух работах. Тут точно, девочки, скорее всего, связано с двумя работами. Конечно же, для некоторых, тут есть мужчина, у нас есть тут мужчина, ну-ка.
Для некоторых, девчоночки, ага, две женщины, замечательно. Кстати говоря, девочки, для некоторых здесь еще может такая быть ситуация, ну, что вы чисто, девчоночки, попадете в треугольник. И вот какое-то время вы в этом треугольнике будете пытаться находиться. Но сразу говорю, девчоночки, надолго вас в треугольнике не хватит. Не хватит. Возможно, мужчина, вы будете знать, что он там женат, или у него там, или вы жена, и будете знать, что у вашего мужчины появилась женщина, и вы какое-то время будете пытаться вот устоять, будете пытаться вот этот дзен уловить, кстати, ничего не получится, сразу говорю, будете как-то, возможно, пытаться принять это как-то, и вот какое-то время действительно будете вот, ну, пытаться удержаться. Ну, девочки, сразу говорю, лучше не пытайтесь, у вас ничего не получится. Крайняя ситуация, вы все-таки, ну, вы в этой ситуации надолго не задержитесь, я вам так хочу сказать. Вы в этой ситуации надолго не задержитесь. Вы поймете, что эта ситуация не для вас, что терпеть такие отношения вы не сможете, и однозначно вы с этих отношений выйдете. Выйдете. Да, вам тут будет явно некомфортно. Вам тут явно некомфортно. Кстати говоря, сила, луна, восьмерка мечей, я еще могу сказать, что тут еще, кстати говоря, может еще стать вопрос, девчонки, может стать вопрос по поводу чистки какой-то. Может быть, некоторые из вас будут чиститься, девчоночки, от магии. Тут тоже может быть. А ну сейчас спрошу, есть ли тут магия? Есть ли тут магия? Есть ли тут магия? Есть ли тут магия? Ну да, девочки, тут очень похоже, что некоторые из вас действительно тут, возможно, от какой-то... Ну вы же каждый подбираете под свою ситуацию. Тут как бы вот эти карты, тут можно рассмотреть их по-разному. Вас много, и ситуации, соответственно, разные. Некоторые из вас, девочки, действительно тут могут от жезловой королевы, сила, девочки, и луна, действительно тут какая-то магия может возникнуть, которая конкретно будет делаться на вас, и вы эту магию будете чистить. Потому что тут тоже очень похоже. Интересно, получится почистить? Получится почистить? Да, девочки. Однозначно, если вы надумали чистку, чистка пройдет удачно. Смотрите, ангел-хранитель вышел. Конкретно, некоторые из вас действительно займутся своим здоровьем и почистят свою энергетику. И чистка пройдет прямо вот на ура. Прям на ура. Однозначно, с вот этой двойственной ситуации вы, мои хорошие, выйдете. Выйдете с этой ситуации, и меня это очень сильно радует. То есть вот эта двойственная ситуация может связана быть с треугольником, может связана быть с магией, вы будете переживать, получится, не получится. А также это может, двойственная ситуация может связана быть с работой. Выбор двух работ, и вы будете на одной, ну, устоять, усидеть на двух стульях захочете. Вот у каждого свое. Но вот тут три варианта прям четко идут. Ну, в любом случае, я вам хочу сказать, что вы все-таки выберете какой-то из вариантов. Однозначно выберете какой-то из вариантов. Так, хорошо. Это у нас было «Стучит». А теперь давайте посмотрим, «Гремит». Это ж чего опасаться, девчоночки? Это чего опасаться? Так, чего опасаться? А ну давайте откроем эту карту. Эх, чтоб вас тут не закрутило, мои хорошие. Чего опасаться? Чего опасаться? Ну, давайте, мои хорошие, глянем. Правосудие. Переворачивается, кстати. Угу. Опять эти карты. Да, девчонки. Ну, смотрите, чего опасаться? Правосудие перевернулось. Ну, давайте так... Как шло, так и надо признавать это. Значит, смотрите, девочки, тут вас кто-то может действительно предать, вот действительно поступить с вами подло. Правосудие переворачивается, действительно могут с вами подло поступить, подставить могут.
И, кстати, это связано, девчоночки, с какой-то группой женщин. То есть какая-то группа женщин тут явно хотят вам зла. Здесь готовьтесь, мои хорошие, тут вас обсуждают по полной программе, девчоночки. Обсуждают вас здесь по полной программе. И вот чего вам опасаться, действительно вас здесь могут подставить. Ну, у каждого своя тут ситуация. У кого на работе, девочки мои хорошие. Вы в этой ситуации, ну, я так понимаю, каждая тут понимает, о чем тут речь идет, потому что вы на данный момент, ну, как бы от этих людей чувствуете такую, знаете, неприязнь. Вы даже на данный момент с ними тоже так пытаетесь, ну, вести себя осторожно, пытаетесь там как-то устоять. Так вот, чего вам опасаться? Действительно, вот эти вот сплетни какие-то о вас вы узнаете. Тут может быть подстава на работе, подстава в каком-то коллективе. Среди таких ненадежных подруг тут тоже могут вас, извините, грязью облить. Могут с грязью облить, и вы вот как бы выбьетесь из колеи. Вот это ваша стабильность, вот это ваше спокойствие, оно нарушится. Это вас, знаете, как бы, ну, такой будете, знаете, нервный такой будет у вас такой выброс энергии, вы начнете психовать, нервничать. Вот эта сплетня, чего вам надо опасаться от этих женщин, она вас прям, знаете, как с колеи выбьет. Вы будете, ну, очень расстроены, я бы так сказала. Очень расстроены, девчоночки мои. И, кстати говоря, если у кого, вы помните вот тут вот двойственность, что тут некоторые могут чистить магию, освобождаться от магии. И вот, девочки, имейте в виду, вот этот коллектив, о котором я говорю, эта женщина, которая делает вам магию, она тоже полностью связана с этим коллективом. То есть тут, девчоночки, какой-то шабаш намечается против вас, чтобы вы имели в виду, что тут у вас есть подружки, которые вам совсем не подружки, я бы так сказала, которые действительно против вас задумали какую-то подлость. Не знаю, для кого это подойдет, понятно, что не для всех, но, девочки, имейте в виду, и скорее всего это связано именно конкретно с работой. Именно с вашей профессиональной деятельностью это все связано. Это тут, вот смотрите, личная жизнь, пока нам тут ее не показывают. Нам здесь пока показывают именно конкретно рабочую ситуацию. И вот на работе, в вашей девочке, на работе у вас есть такие не очень любящие вас люди, которые хотят вас подставить. Ну, что идет, мои хорошие, то и идет. Поэтому будьте повнимательнее, мои хорошие, потому что поступят с вами подло, на самом деле, подло, хитро. Так, хорошо, давайте теперь другую хочу колоду взять. Дверь открывает. Что вам дверь открывает, девчоночки? Ну, дверь открывает, это обычно, что вам будет в помощь. А ну-ка, давайте, мои хорошие, посмотрим, что вам будет в помощь. Что вам будет в помощь? Ой, какая прелесть, девочки. Девяточка кубков. Ой, ну замечательно. Ну, вас, девочки, поддержит ваш мужчина. Ого, здравствуйте. Здравствуйте. Хорошая помощь. Ну, смотрите, девчоночки. Ну, хотя, что я по этим картам могу сказать? Действительно, вас может поддержать ваш мужчина. Если у вас есть любимый мужчина, то тут, конечно же, девчоночки, в помощь вам будет ваша семья. Если вдруг такая ситуация, что у вас нет любимого мужчины, то действительно вам поможет именно ваша семья. То есть мама, папа, брат, сестра, вот родственники, они вас могут тут поддержать. Действительно, тут помогут принять такое решение, вот какое-то такое конкретно, знаете, поставить в чем-то точку и помогут вам сделать новое начало. Кстати, тут видно, что многие из вас сейчас колебаются, сейчас то ли куда-то на другую работу пойти, в другой коллектив, и вот вам действительно идет в помощь, или же это ваш любимый мужчина. Кстати говоря, мужчина, треугольник, девочки, с треугольника.
Здесь тоже у нас нарисовался треугольник, вы помните, мои хорошие? То есть тут действительно может вот этот мужчина, с которым вы находитесь сейчас в треугольнике, вот вам он действительно может в чем-то сейчас помочь. Может какой-то поможет старт сделать в каких-то, в какой-то карьере, в какой-то работе. Или может поможет перейти куда-то в другое место. Но почему-то здесь все-таки вот влюбленная тройка кубков. Это в любом случае, опять же, выбор, нестабильная ситуация. Ну и карта девятка кубков, это тоже как бы такие отношения мягкие, ну, кубки. Любовь, девочки, любого сися тут как ни крути, туз кубков. Вот действительно, смотрите, значит так, многим из вас может помочь действительно ваш любимый человек. Хотя у вас с этим человеком отношения нестабильные, но он действительно вам сейчас может помочь дать какой-то старт. Вот поможет реально где-то поставить точку по тузу мечей и вырваться куда-то в новое. Я же говорю, возможно, вы тут хотите что-то новое открыть и колебаетесь, и вот вам действительно помогут, подскажут, действительно подскажут. Или же, если у вас нет любимого человека, то кто-то с вашей семьи вам и поможет. Но тут точно кто-то вам из близких людей поможет в сложной ситуации. Я же говорю, то ли советом, может даже финансами, может даже как-то там где-то подскажут, договорятся, знаете. Ну, тут помощь будет очень хорошая. И вы действительно, а потом еще и туз пентаклей, да, и вы действительно сможете вырваться в новое. Ну, я думаю, я, честно говоря, тут разные варианты. Но я думаю, вы каждый для себя понимает, о чем я говорю. И действительно, тут в одном, допустим, в одном предприятии вы поставите точку и перейдете в другое. Или, допустим, с одного дома вы, допустим, дом можете продать и переехать в другое. Или снять жилье, с одного переехать в другое. Но в любом случае, это новое будет для вас классным, девочки. Это новое начало, оно будет для вас и финансово стабильно, и вот вам там будет на этом месте нравиться. Вот в то новое, куда вы шагнете. Смотрите, десятка пентаклей. Это именно то, что вот к чему вы давно шли, и вы будете довольны. Где-то в старом вы поставите точку, и куда-то в новое вы пойдете, и вы действительно будете довольны. Вы будете, знаете, удовлетворенные тем, что вы сделали. Классно, девчоночки, мне на самом деле нравится. Ну вот вам тут может помочь или мужчина с треугольника, девочки. Или же, может быть, кстати, это может быть и ваш бывший, кстати, это тоже может быть и ваш бывший, кстати говоря, который вас предал. Но вот в этом моменте он вам действительно поможет сделать выбор. И это на самом деле хорошо. Так что такая здесь тоже история может быть. Но то, что в одном месте вы поставите точку и пойдете в новое, и, блин, это новое, девочки, для вас на самом деле будет классным. И это мне нравится. Так, хорошо. Так, на пороге стоит. Ну вот смотрите, да, девочки, а карты говорят, королева кубков, мои хорошие. Тут туз кубков, здесь королева кубков, замечательно. Вот смотрите, ох, чувствую вас, вы тут точку поставите, уйдете, многие из вас уйдут в новые отношения. Ох, чувствую я. И с чем связана у нас королева кубков? С чем связана наша королева кубков? С чем связана наша королева кубков? О, Господи, девчонки! Ну да, мужчина все-таки, наверное, сделает выбор. Сейчас, девочки. Сейчас, мои хорошие. И... О, Господи. Да, девчонки. Что тут у нас такое? Ну, смотрите, девочки, что я вам хочу сказать по этому
отряду карт, девчонки мои. Но с чем связана у нас королева кубков? Ну, смотрите, все-таки, вот это тот наш треугольник ненавистный, да, который у нас тут скачет по всему раскладу, девчоночки, скачет по всему раскладу. Все-таки вы выйдете из этого треугольника. Все-таки вот этот ваш мужчинка в конце концов все-таки сделает выбор. Я так понимаю, что выбор будет в вашу пользу, потому что тройка мечей переворачивается, туз мечей, все-таки будет принято решение. Но я вам хочу сказать так, в любом случае, ну тут, кстати говоря, бабка надвое сказала, знаете как, потому что для некоторых действительно мужчина примет решение в вашу сторону, для некоторых. А для некоторых вы примете решение выйти из этого треугольника, опять туз мечей, поставите точку. В общем-то, эта позиция переходит в эту позицию. Поставите в точку и уйдете абсолютно в новые отношения. Отшельник и потом рыцарь мечей, новое начало и туз жезлов. И я так подозреваю, что, девчоночки, это все-таки вы поставите точку в этих вот непонятных отношениях. И уйдете в новые отношения, и, скорее всего, с жезловым королем. Девчоночки. Потому что тут все-таки есть четкое понимание, что вы уйдете. Вы больше не станете вот этих, не станете терпеть вот эти. Смотрите, девочки. Верховная жрица и маг. Опять выходит девочки и луна. Вот, девчонки, обратите внимание, здесь такие подозрительные карты приходили, и здесь подозрительные карты приходили. То ли ваш мужик, девочки, мужчина, ваш любимый мужчина, то ли ваш мужчина любимый под магией здесь, потому что здесь 100% магия присутствует. Вот в этом треугольнике, который тут скачет у меня по каждой позиции, здесь 100%, девчонки, к сожалению, ну а тут магия тут 100% присутствует. И вот самое интересное, тут магия-то сделана, но мужчину к вам, девочки, все равно тянет. Все равно тянет. Я этим магам, которые делают, но если ты уже отрубаешь, делай так, чтобы хотя бы уже не тянуло ее липали. Ну что это такое, девчонки? Вот смотрите, здесь вот если у вас вот этот мужчина, он подло ушел, да, хитро. На самом деле у вашего мужчины тут магия, тут... Блин, девчонки, у вашего мужика, к сожалению, скорее всего, или приворот, или что-то там остуда какая-нибудь. Ну, какая-то, в общем-то, хрень однозначно. Потому что тут без магии не обошлось. Тут без приворота, не обошлось, девчонки. Поэтому я прям вас, обратите на это внимание. И я не говорю, чтобы вы мужчину вытягивали. Вы обратите внимание по поводу себя. Чтобы у вас, да, смотрите, шабаш ведьм, понимаете? И вот здесь выходила, да, чего вам опасаться, вот это вот таких подружек, которые за вас, против вас на самом деле чего-то там наметили. Вот, девчоночки, действительно, здесь у вас мужчину прям всеми усилиями пытаются увести. Действительно, вас пытаются увести от вас мужчину. Вот как ни крутите, как ни вертите, у вас действительно мужчину увели по магии. Я понимаю, что вы сейчас можете сказать, задолбала эта магия. Ну, честно, меня она тоже задолбала. Но если так выходит, гляньте, Верховная Жрица, Маг и Луна, тут по-другому никак не прочитаешь, мои хорошие. Ну, никак не прочитаешь. Да, это... Я очень надеюсь, что это не для всех, конечно же, не для всех. Но для большого количества действительно тут да. Но вы, девочки, вы из этого треугольника выходите в любом случае. Вы можете уйти абсолютно в новые отношения. Или же вы снимаете с этого человека магию и с этим мужчиной уходите в новые отношения. И вот эти все треугольные истории остаются позади. А вы с этим мужчиной уходите вперед. Тут для некоторых так разыграется, для некоторых так. Но факт то, что здесь действительно магия, с которой вам, к сожалению, придется встретиться, вернее, вы уже с ней встретились и, скорее всего, боретесь с ней, то, к сожалению, здесь действительно магия присутствует.
к сожалению. Но радует то, что вы тут в кубковых энергиях тоже все-таки вы справитесь с этим. Вы все-таки с этим, девчоночки, справитесь. Хорошо, давайте посмотрим. Судьбу решает. Та-дам! Пятерка пентаклей переворачивается. Уже хорошо. Переворачивается. Уже отлично. К чему все идет? Ну, отлично. Я так понимаю, у нас продолжается история о вашем коханом. Кохання ты мое, кохання, девчоночки. Девочки, ну здесь действительно, смотрите, бездуховные отношения. Карта бомжа переворачивается. Аллилуйя. То есть вы с этих затруднительных ситуаций, с этой грязи, с этого мусора, с этой магии, вот этот хламыдарь, который вам абсолютно, девочки, не нужен, вы с этого выходите. Выходите. И куда же вы выходите? И куда же вы идете? Отлично. Вот так, пусть прямо в позиции. Влюбленные. Императрица, девочки. И новое начало. Да, ну, лучше не придумаешь. Смотрите, и семерка пентаклей. Все, девочки, я вас люблю. Все, расклад закончили. До свидания. Смотрите, девчонки, ну, на самом деле все идеально. Вот это ваши все сложнейшие ситуации, которые вот с самого, да, первого началось, да, тут мужчина ушел, тут магия была, тут предательство со стороны подруги, здесь какие-то тяжелые ситуации, точки какие-то, да, все. И вот смотрите, логически все идет и идет к завершению. Слава тебе, Господи, завершение просто идеальное. Двойка кубков, императрица, двойка пентаклей и семерка пентаклей. Во-первых, если кто боролся за свою семью, мужчина в вашу семью, скорее всего, возвратится. Если вдруг вы уже скажете, нахрен Яна он нужен, я согласна, с многими девочками я согласна, то вы действительно здесь можете создать семью с другим человеком. Но мне что-то вот больше, конечно, идет, что все-таки тут возвращение блудного попугая, девчоночки, будет. Но тут, я же говорю, тут уже как бы, ну, на индивидуальных оно больше показывает. Но в любом случае здесь вы с новым ли, со старым ли, ну, девочки, у вас тут идет возобновление отношений. Здесь действительно любовь, осися, новое начало, понимание, дом полная чаша. Если кто хотел и боролся за деток, девочки, по семерке пентаклей, я очень, смотрите, карта какая, очень-очень может быть, и действительно у вас будут детки. Понимание, любовь, императрица, самодостаточная женщина, которая без мужчины не бывает. Императрица, она самодостаточная, к ней, она только по одному щелчку возле нее уже будет мужчина. Я вам так хочу сказать. И поэтому, что я хочу сказать? Да, девчоночки, вы самодостаточные, вы счастливые. Заканчивается тем, что дом полная чаша. Семья, любовь, понимание, денежки, детки. Вот все, к чему вы стремились. Вот, класс, класс. Ну и давайте посмотрим, чем сердце успокоит. О, такая затишье перед бурей. Вот чем сердце успокоит. Пауза, девочки, пауза. Вот просто пауза. А возможно, вы просто захотите, будет желание вот насладиться вот этим вот моментом понимания, счастья, любви. Ну, тут, видите, карта как бы без движения, да, на самом деле. Ну, в позиции, чем сердце успокоит, я вам точно говорю, вот просто вы захотите остановить мгновение. Вот остановись мгновение, да, я иду. Вот, потому что настолько у вас все будет самодостаточное, классно. Карта сил, все замечательно, девочки. Вы просто захотите вот остановить мгновение и все. Вот, да, и дай мне насладиться вот этим вот счастьем, вот этим вот. Вы так долго к этому шли, вы так долго за это боролись, вы просто вот остановись мгновение, я иду. Вот это точно вы, вот будет желание просто насладиться. И вот
просто насладиться вот этим вот счастьем. Вот тут только так. И, в принципе, ваша жизнь, девочки, в вашу жизнь опять карта силы входит. Тут действительно вас вот действительно вы уже свою бэткармочку отработали. Вот тут вы сделали, видимо, все в прошлом, и сейчас вы делаете все правильно. То есть вы не делали людям гадости, вы не делали людям зла какого-то, и вас просто вознаграждают за ваши вот эти все муки и дают вам полное счастье, полная самодостаточность. Вот вы счастливая, самодостаточная, красивая женщина. И вот действительно вот вам дается все. На самом деле, прям мне очень понравилось. Я, честно говоря, не ожидала, что мне так понравится. Это стучит, гремит. Напишите, пожалуйста, насколько вам это все зашло. Если зашло, девочки, будем делать почаще. Мне прям понравилось, честно вам скажу. Да, раскладик, в принципе, вроде и небольшой получился, ну такой довольно, так, знаете, информативный довольно. Воды нет, а больше, знаете, конкретных действий. Да, мои хорошие. Такой получился расклад. Девчонки, кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии. Напишите, пожалуйста, насколько вам зашел этот расклад или не зашел, чтобы я могла понять, делать такие расклады дальше или нет. Все, мои хорошие, с вами была я, Яна. Любви вам, здоровья, понимания, счастья. Будьте счастливы, будьте самодостаточны, будьте здоровы. Все, мои хорошие, пока-пока, до новых встреч!